Всем привет, ребят, с вами Заголовок 65 в собачка.ком. Моя собака жрет это дерьмо. Мои сестренки жрет дерьмо. Офигеть. В подгузники было дерьмо, я видел. Вот хавать сейчас. О, господи. Вон говно валяется. Вон же говно. Облизывает. Смотрите. О, господи, что за собака. Я в прошлом видео, в другом видео я вам говорил, что это моя собака здесь. Вот теперь посмотрим здесь. Офигеть, как она теперь залезает. Здесь же такой... Фу, изо рта воняет. Фу, фу. Это дерьмо моей сестренки. Вот, смотрите. Подходи ко мне. Блин. Главное, чтобы он не подходил. Он съел дерьмо, я прям видел. Я просто взял телефон свой и побежал. Я просто пока до этого времени я не успел. Так, тихо, Мухтар. Не злись и не воняй. Тихо, Мухтар. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой. Ё-моё, только подойди ко мне, придурок вонючий. Бывает, что говорили в других видео, что и будет вонять из носа там несколько дней. А я не хочу, чтобы он такой. Он еще облизывает меня иногда. Но это было до этого. И прикиньте, он же ел. Что это высыпалось? Что за... Фак! Вырвал говном. Говном вырвал. Ё-моё. Вот же говно, а. Вот же жесть. Ребята, если хотите больше видео, подписывайтесь просто. Так. Что я уведомления не смотрел. Фу, господи. Вы сами видели, вы, короче, свидетели. Я свидетель, то есть того, что он жрал говно. Фу, у него во рту, у него возле рта. У него возле рта говно. Господи, у него говно. Господи, у него говно. О, господи, все, мне... На этом все, ребят. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Вот такие собаки бывают, они придумывают. Я и видел, там срач был, срач, и она начала жрать. Господи, пролизать меня будет. Фу. Ладно, всем удачи, ребят. Всем пока.